성경을 보면 전도자 바울의 특징을 한 가지 발견할 수 있습니다. Если посмотреть Библию, мы можем выявить особенность благовестника Павла. 이 전도자 바울에게는 세 가지 보는 눈이 있었어요. И у благовестника Павла было три взгляда на этот мир. 하나는 전체를 보는 눈이 있었고, 또 하나는 제자 보는 눈이 있었고, 또 하나는 교회를 보는 눈이 있었습니다. У него были такие глаза, он смотрел как на место, на ученика и на церковь. 이 전체를 본다는 얘기는 재앙의 그 근원지를 보는 눈이 있었다, 이렇게 보는 거죠. А что обозначает, он смог смотреть на все, он смог знать бедствие. 그래서 바울은 생각했습니다. 예루살렘에서부터 시작된 이 복음이 저 로마까지 반드시 확산돼야 한다라는 걸 알고 있었어요. И Павел знал, что Евангелие, которое было в Иерусалиме, должно дойти до самого Рима. 그래서 바울의 모든 관심은 로마 복음화였습니다. И весь интерес Павла был для евангелизации всего Рима. 그래서 사도행전 19장 21절에도 고백하기를 내가 로마도 보아야 하리라, 로마도 갈 것이다, 이런 다짐을 하는 장면이 나와요. И также в Деянии 19:21 говорится, что он говорит: «Я должен видеть Рим». 전 세계에 복음이 필요하다는 걸 본 거죠. Он увидел то, что весь мир нуждается в благовестии. 지금 모든 사람에게 가장 필요한 것은 복음입니다. То, что сейчас необходимо всем людям, это Евангелие. 두 번째 사도 바울이 본 게 뭐냐면 제자 보는 눈이 있었어요. Второе, апостол Павел смог увидеть ученика. 이 복음을 지속해 전달할 사람이 필요한 거죠. Потому что должен быть тот человек, который будет распространять это Евангелие и продолжать ее. 그래서 바울은 가는 곳곳마다 제자를 찾았습니다. И поэтому Павел, куда бы он ни шел, он находил учеников. 사도행전 16장 14절 15절에 보면은 빌립보에 가서 루디아를 찾았고요. Деяния 16 глава 14 по 15 в Филиппе он нашел Литию. 사도행전 17장 6절에 보면 데살로니가에 가서 야손이라는 제자를 찾았어요. И даже Деяния 17:6 говорит, что он нашел ученика по имени Ясон. 사도행전 18장 1절로 4절에 보면 고린도에 가가지고 브리스 아굴라 부부를 찾았습니다. Также Деяния 18 глава 1 по 4 стих в Коринфе он нашел супругу Присхилу и Акилу. 뭐 바울이 제자를 찾았다기보다는 하나님께서 제자를 만나게 한 것이죠. Не то, что Павел сам нашел этих учеников, Бог допустил эту встречу. 그러니까 나한테 잘해주는 사람이 필요한 게 아니고 복음을 사랑하고 복음이 필요성을 아는 사람을 만났다는 거죠. Говорится, что он встретился с человеком не тот, который будет угождать ему все его хотения, а тот, который будет жить ради Евангелия. 사도행전 19장 9절에 보면니까 2년 동안 에베소에 가가지고 두란노라는 곳에서 제자들을 찾아 세우는 장면도 나옵니다. Также в Деянии в 19 главе в 9 стихе говорится о том, что в Ефесе он также нашел учеников. 그리고 로마서 우리 16장 오늘 읽은 이 내용의 전체적인 그 나오는 사람들도 결국은 로마 복음을 위한 제자들을 찾아 세운 이야기죠. Сегодня в Римлянам 16 главе говорится о 36 человек, которые Павел нашел и поставил их учениками. 제자가 누굽니까? Кто такой ученик? 복음의 가치를 알고 전도 선교의 삶을 드린 사람을 제자라, 이렇게 볼 수 있어요. Мы говорим, ученик тот человек, который знает ценность Евангелия и ценность миссионерства и проповедования. 그리고 세 번째 본 것이 교회입니다. Третье, он также увидел церковь. 그래서 사도 바울은 가는 곳곳마다 교회를 세웠어요. Поэтому апостол Павел, куда бы он ни шел, он ставил церковь. 빌립보 교회, 데살로니가 교회, 고린도 교회, 에베소 교회 다 바울이 세운 교회들이죠. Все церкви, о которых говорится, церковь в Филиппах, в Коринфе, в Эфесе, все это Павел поставил. 왜냐하면 그 교회가 하는 일이 그 지역 살리고 세계를 살리는 일이라는 걸 알았기 때문에 그렇습니다. Потому что он узнал, что именно церковь выполняет роль спасения региона и одной страны и мира. 자, 이 비밀을 아는 사람이 결국은 시대를 바꾸는 거죠. Человек, который знает эту тайну, в конце концов изменит эту эпоху. 자, 그러면 이거는 특별히 사도 바울이라는 사람만 본 거냐? 그렇지는 않습니다. Если так, разве это увидел только апостол Павел? Это не так. 성경은 오늘 우리가 이 눈을 열기를 원하는 거예요. Сегодня Библия желает, чтобы мы открыли эти наши глаза. 사람들은 자꾸 착각을 합니다. 문제의 원인이 돈이 없어 그런가 보다. 그러고 생각하거든요. Многие люди так заблуждаются, что причина проблем, потому что нет денег. 내 인생이 행복하지 않은 건 성공을 못해서 그런가 보다라고 생각을 해요. Они также думают, что я несчастлив, потому что я не добился успеха в своей жизни. 그것은 아주 작은 한
그 요인이고 부분적인 것이지 그게 절대 핵심이 아닙니다. И это просто малая часть в этой жизни, это не основная часть. 바울과 같은 이 눈이 열리려면 반드시 우리가 세 가지의 중요한 사실을 알아야 됩니다. Если мы хотим, чтобы у нас открылись такие же глаза, как у Павла, нам нужно знать обязательно 3 аспекта. 첫 번째 뭐냐? 최고의 축복이 뭔가를 보는 눈이 있어야 돼요. Первое, у нас должны быть глаза, которые умеют видеть, что такое наилучшее благословение. 여러분, 사람이 이 땅에 사는 동안 최고의 축복이 뭘까요? Для человека, пока он проживает на этой земле, для него что такое наилучшее благословение? 인간이 동물과 다른 점은 영적인 존재 때문이라 다른 겁니다. Чем отличается человек от животного? Человек имеет духовное. 여러분, 우리가 만약에 동물하고 같다 그러면요, 정말 인간은 가장 비참할 수 있어요. А если получается человек на одном уровне с животным, нету ничего хуже, чем это. 그러나 인간은 하나님의 형상대로 창조한 존재입니다. Но человек был сотворен по образу Божьему. 우리가 사자 같은 그런 힘도 없고 코끼리 같은 그런 힘도 없지만 그런 하나님은 우리를 가장 존엄한 하나님의 형상대로 인간을 창조했다는 거예요. Говорится, что у нас нет сил, как у льва, или нет такого носа, как у слона, но Господь нас сотворил по образу своему, говорится. 인간의 가장 중요한 가치는 영적 존재라는 데 있습니다. Самая важная ценность человека в том, что он является духовным творением. 이걸 무시하면 가장 사실은 비참한 사람이 돼요. Если человек будет игнорировать это, он станет очень жалким человеком. 바로 이 영적인 사실을 제대로 이해할 수 있는 최고의 길이 뭐냐? 바로 그리스도에 대한 비밀을 아는 겁니다. Наилучший путь познать это все, нужно знать тайну Христа. 인간은요, 창세기 3장 사건 이후로 영적 세계를 모르게 됐어요. Человек после событий Бытия 3 главы получилось так, что он не знает духовный мир. 사람이요, 영적인 세계 알 것 같아도 모릅니다. Вроде бы человек знает духовный мир, но он не знает ее. 그래서 차라리 뭐 무속인들이 얘기하면 그게 그런가 보다 하지. 진짜 영적인 진정한 의미의 영적 세계 사람들 거의 모르고 있어요. Они в основном верят и слушаются словам, которые говорят гадалки, но на самом деле не знают о духовном мире. 성경에서 분명히 말했어요. 뭐냐면 사단에게 속아서 인간의 그 영적 세계가 죽어버렸다고. И Библия говорится, что человек был обманут сатаной, и его духовный мир разрушился и умер. 영적인 영역이 죽었다고 하는 것은 이거는 단순한 얘기가 아닙니다. А что такое человек стал духовно мертв? Это не простые слова. 인간에게 가장 소중한 가치가 상실됐다는 건데요. Получается, что человек утерял свое самое ценное, что он 이것을 имел. 회복하는 길이 그리스도를 알 때입니다. И путь восстановления этого всего, когда человек познает Христа. 그래서 성경 66권은 오직 이 비밀을 설명하는 데 집중돼 있어요. И именно Библия в 66 глав, говорится, дает нам познавать эту тайну. 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 집답니다. 이 얘기는요, 그 단순한 전설적인 얘기가 아닙니다. И Бытие 3:15, что придет семя женщины и сокрушит голову сатаны, это не простой рассказ. 인간의 가장 중요한 것들을 무너뜨린 사단의 존재를 우리가 알게 하고 그것을 막을 수 있는 비밀이 그리스도 안에 있다는 거예요. Говорится, что именно внутри Христа находится та тайна, чтобы мы познали, кто такое существо сатаны и как мы должны его сокрушить. 그 그리스도가 예수로 이 땅에 왔다는 겁니다. Говорится, что этот Христос пришел на эту землю как Иисус. 그리스도는 세 가지의 중요한 능력을 가지고 있어요. И Христос имеет очень важных 3 сил. 요한복음 14장 6절에 예수님이 말합니다. 내가 곧 길이요 진리요 생명이라고요. И именно от Иоанна в 3 главе Иисус говорит, что я являюсь путем истинной жизни. 그리스도는 하나님을 만나게 하는 유일한 길이고 진리고 생명이라는 거예요. Именно Христос является единственным путем для встречи с Богом. 영적 생명은 그리스도 안에 있을 때만 가능합니다. И духовная жизнь получается только тогда, когда мы 그래서 находимся в 예수님이 그러잖아요. Христа. 내가 온 것은 너희로 생명을 주러 왔다 이렇게 얘기해요. И поэтому Христос нам говорит, что я пришел к вам, чтобы дать вам жизнь. 나를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Что человек, который верует в меня, из смерти переходит в жизнь. 예수를 믿는 자는 영생을 얻었고 이렇게 나와요. Говорится, что человек, который уверовал в Иисуса, он получил вечную жизнь. 자, 그 예수님만이 하나님을 만나는 유일한 길이 되는 겁니다. И только Иисус является единственным путем ко встрече с Богом. 그러니까 그리스도를 안다는 것은 엄청난 거예요. И то, что мы знаем Христа, это очень большое. 예수 그리스도를 잘 이해 못하거나 하나님 믿는다, 그건 전부 다 그건 자기 착각인 겁니다. А если человек не знает Христа и не верит в Бога, это его заблуждение. 그건 자기 신념인 거예요. Это просто его обычная вера. 믿음의 정확한 근거를 가지고 믿어야 돼요. Нужно верить, имея
конкретное. 그것이 그리스도라는 비밀입니다. И это тайна Христа. 그리스도 이해 못하고 믿는다. 그것은 그냥 자기의 상상 속의 신앙이라니까요. Человек, который не знает Христа, но верит в Бога, это просто его вера. 뭐 예를 들어 어느 스님이 길을 가다가 빙판에 넘어지면서 그랬다. 아이고 하나님 그랬대요. 그러니까 어떤 사람이 그걸 듣고 와 스님인데 하나님 믿는구나. 아닙니다. Наверное, если так сказать, буддист шел по льду и подскользнулся, упал, он говорит, о Боже. 그리스도에 대해서 전혀 모르는 사람이 뭐냐면 나 하나님 믿어 그러거든. 아닙니다 그거. Человек говорит, что он верит в Бога, не зная Христа. 그건 말장난하는 겁니다. Он просто говорит пустые слова. 믿음의 근거는 그리스도를 통해서만 알 수 있는 거예요. Мы только через Христа можем познать истинную веру. 두 번째는요. 그리스도는 우리의 죄를 해결한 유일한 대속자입니다. Второе, Христос для нас является истинным искупителем, который искупил все наши грехи. 마가복음 10장 45절에 예수님이 이렇게 얘기해요. От Марка Иисус сказал так. 내가 온 것은 모든 사람의 죄를 대속하기 위하여 대속 제물로 왔다. Я пришел ради того, что на эту землю, чтобы искупить все грехи людей. 우리의 죄를 해결할 수 있는 것은 우리의 노력으로 해결할 수 없습니다. А наши грехи мы не можем разрешить нашими силами. 우리의 양심으로도 해결할 수 없어요. И мы не можем разрешить по нашей совести. 우리의 선행으로도 해결 못합니다. Не можем разрешить по нашим добрым делам. 우리의 죄, 하나님을 떠난 그 원죄와 그것에서 파생된 자범죄와 그리고 우리의 조상부터 우상 숭배하며 지었던 모든 죄를 끝낼 수 있는 것은 그리스도의 십자가의 대속의 은혜로만 끝날 수 있어요. Но только все наши грехи, которые мы имели с самого прошлого, Христос все закончил и искупил на кресте, пролив свою кровь за нас. 우리가 우리의 죄를 내가 스스로 해결할 힘이 없습니다. И у нас нет сил, чтобы мы сами смогли разрешить нашу проблему. 그래서 하나님 되시는 그리스도가 오셔서 십자가에 죽으심으로 우리의 죄를 탕감해 버린 거예요. И поэтому Иисус пришел, Христос на эту землю, был распят на кресте, и мы были прощены нашим грехам. 그 죄가 사라져야 하나님과 하나 될 수 있는 거예요. После того, как исчезнет этот грех, то после этого мы сможем стать одним с Богом. 세 번째 그리스도는 요한일서 3장 8절에 있는 말씀처럼 사단을 결박할 유일한 권세자가 그리스도입니다. Именно от 1 Иоанна 5:18 говорит, что только у Христа есть сила, чтобы сокрушить дела сатаны. 사단은 아무것도 두려워하지 않아요. Потому что сатана ничего не боится. 뭐 팥을 뿌린다고 무서워하겠습니까? Разве он боится, если вы будете бросать как кусок? 마늘을 걸어놓는다고 사단이 무서워하겠어요? Или сатана будет бояться вас, если вы повесите у своего порога чеснок? 사단이 무서워하는 건 딱 하나예요. Сатана боится только одного. 그리스도의 이름의 권세입니다. Он боится силу имени Христа. 그래서 그리스도는 사단을 결박한 유일한 권세자다. И поэтому именно Христос является истинным тем, что который имеет силу сокрушить сатану. 요한일서 3장 8절에 이런 말씀이 있습니다. От 1 Иоанна также говорится. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. Господь пришел среди нас, чтобы сокрушить все дела дьявола. 이 비밀을 아는 사람, 이것이 최고의 축복자라는 거예요. Человек, который знает эту тайну, он самый благословенный человек. 이 부분을 사도 바울이 알고 이 비밀이 전 세계 모든 사람에게 알려야 되겠다 이런 생각을 했던 겁니다. Апостол Павел знал эту тайну, и он захотел, чтобы весь мир также узнал об этой тайне. 그러니 당연히 그리스도 안에 있는 우리는 어떤 사람이겠어요? И поэтому мы, люди, которые находятся во Христе, какие мы? 사단이 건드리지 못하는 신분을 가진 것입니다. Мы те люди, которые имеем власть, то сатана не может нас трогать. 요한일서 5장 18절에 이런 말씀이 있습니다. 1 Иоанна 5:18 говорится так. 하나님으로부터 나신 자는 악한 자가 그를 만지지도 못하느니라. Что человек, который вместе от Бога, даже самое зло не может дотронуться до него. 어떤 사람이 하나님께서 태어난 사람입니까? Какой человек рожден от Бога? 영접하는 자 그의 이름을 믿는 자들은 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨느니라 그랬어요. А тем, которые веровали его и приняли в свое сердце, дана была власть стать чадами Божьими. 하나님의 자녀로 태어나는 다시 거듭나는 그 방법은 예수 그리스도를 영접할 때만 가능한 겁니다. Возможно только тогда, когда мы принимаем в свое сердце хозяином Иисуса Христа. 예수 그리스도를 내가 영접할 때 신분이 바뀌는 거예요. Когда мы принимаем в свое сердце Иисуса Христа своим Спасителем, наше положение меняется. 어떻게 바뀌냐? 마귀의 자녀였다 하나님 자녀로 바뀌는 거예요. От положения чада дьявола переходим в чада Божье.
그래서 요한일서 5장 19절에 이런 말씀이 И 있습니다. также 1 Иоанна 5:19 говорится так. 우리는 하나님께 속하였고 온 세상은 악한 자 안에 처하였느니라. Мы знаем, что мы от Бога и что весь мир лежит во зле. 예수 그리스도 안에 있는 자만 하나님의 자녀요 하나님께 속한 자라는 거예요. Только человек, который находится внутри Иисуса Христа, является Божьим чадом и рожденный от Бога. 그래서 악한 자가 그를 만지지도 못하는 겁니다. И поэтому говорится, что само зло не может дотронуться. 여러분이 하나님의 자녀가 맞습니까? Правда ли вы, что являетесь Божьим чадом? 그렇다면 여러분 절대 속지 마세요. 사단은 여러분을 절대로 멸망시킬 수 없다라는 И 거예요. если так, никогда не обманывайтесь, потому что сатана никогда не сможет вас победить. 단 사단은 우리를 속이려고 하겠죠. Но, конечно, сатана будет нас обманывать. 그러나 속지 않으면 되는 겁니다. Но мы можем не обманываться этому. 그래서 마가복음 3장 15절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Марка в 3 главе 15 стихе говорится, 귀의 신을 내어 쫓는 권능도 가지게 하려 하심이라. что Господь даст власть, чтобы мы смогли изгонять бесов. 누가복음 10장 19절에 이런 말씀이 있습니다. И также от Луки 10:19 говорится, так. 내가 너에게 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권세를 주었느니라. Говорится, «Се даю вам власть наступать на змей, скорпионов и на всю силу вражьей, ничто не повредит вам». 그래서 너희를 해칠 자가 결코 없으리라. И поэтому, говорится, не будет ни одного, который разрушит вас. 이것이 우리가 가지고 있는 축복입니다. И это благословение, которое мы имеем. 이 사실을 여러분이 진짜로 믿으셔야 И 돼요. вы должны по правде верить в эту правду. 믿지 않으면 어떻게 될까요? А что будет, если вы не будете верить? 사단이 공격해서 무너지는 게 아니고요. 내가 스스로 무너지는 거예요. Не потому, что сатана атакует, я разрушаю, а потому, что я сам смогу упасть. 여리고성 사람들이 왜 무너졌게요? Знаете ли, почему люди с Ерихонской стены упали? 이스라엘 사람이 쳐들어오지도 않았어요. 그런데 그들은 스스로 간담이 녹아서 무너져 버렸어요. Израильские войска даже не напали на них, они уже сами заблаговременно упали. 사단은 우리를 공격할 능력이 없습니다. У сатаны нет силы, чтобы атаковать нас. 문제는 내가 스스로 무너지는 게 문제예요. Проблема в том, что я сам падаю. 속지 않으셔야 돼요. И вы не должны обманываться. 아, 그래도 문제가 있는데요. 상관없습니다. А у меня вот все равно есть проблемы, нет разницы. 요셉이라는 사람에게 문제가 왔지만 그게 요셉을 무너뜨리지 못했어요. К человеку, как Иосиф, к нему пришли проблемы, но эти проблемы не разрушили его. 다윗에게 심각한 문제가 많이 왔습니다. К Давиду пришли самые худшие проблемы. 그러나 그것이 다윗을 무너뜨리지 못했어요. Но это не смогло разрушить Давида. 속지 않으셔야 돼요. Вы не должны обманываться. 여러분 눈앞에 보이지는 문제들이 문제가 아니라는 거예요. Говорится, что проблемы, которые видимо вашим сейчас глазам, это не проблема. 문제는 반드시 답이 있습니다. Потому что у проблемы обязательно есть ответ. 여러분이 당황하지 아니하고 말씀 붙잡고 바라보면 답이 보일 거예요. Если вы не будете теряться, будете взирать только на Божье Слово, вы увидите ответ. 위기는 재앙이 아닙니다. Кризис – это не бедствие. 위기를 잘 보면 거기 하나님의 숨겨진 기회가 보일 거예요. Если посмотреть хорошо на кризис, в нем сокрыт Божий план. 갈등은 위험으로 들어가는 사건이 아닙니다. А колебания – это не та опасная ситуация, когда мы 갈등은 попадаем. 나를 갱신시키는 중요한 축복의 자리가 될 거예요. Колебание стоит для меня наилучшим местом, чтобы я смог возобновиться. 그래서 베드로전서 5장 8절에서 이런 말씀이 И 있습니다. поэтому от 1 Петра 5 главе с 8 по 9 стих говорится так. 너희는 늘 깨어 있으라는 거예요. Говорится, что всегда бодрствуйте. 뭐냐? 사단은 우는 사자처럼 너를 무너뜨리려고 하지만 그렇지 않다는 게 우리가 속지 않고 사단을 대적하면 사단은 떠나게 돼 있어요. Почему? Потому что сатана, как плачущий, рыкающий лев, будет искать кого погодить, но мы должны всегда бодрствовать, чтобы противостоять ему. 사단은 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾는다고 그랬어요. Говорится, что сатана, как плачущий, рыкающий лев, ищет кого поглотить. 누가 사단에게 삼키겠습니까? А кто будет под сатаной? 사단을 대적할 무기가 없는 자는 삼킴을 당하겠죠. Конечно, будет обманут тот человек, которого нет оружия, чтобы 그러나 противостоять. 그리스도의 복음의 비밀을 가지고 있다면 그 사단이 우리를 삼킬 수 있겠습니까? Но если этот человек имеет тайну Христа и оружие, разве сатана сможет его 그래서 поглотить? 말하면서 너희는 믿음을 굳게 하여 그를 대적하라. И поэтому здесь говорится, что вы должны иметь крепкую силу. 여기서 대적의 방법은 행위를 바르게 하라는 얘기가 아니에요. 믿음을 굳게 하라는 거예요. Противостоять это говорится не потому, как мы должны как-то поступать, говорится, что мы должны иметь веру и стоять в нем твердо. 우리의 마음과 생각이 무너지는 게 문제입니다. Проблема в том, что наши мысли и наше сердце, душа, она разрушается. 분명히 주님은 약속했어요. Господь обещал, 악한 자가 우리를 만지지도 못할 것이다. что даже само зло не может до нас дотронуться.
그래서 여러분이 속지 않으셔야 됩니다. Поэтому вы не должны обманываться. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 주님이 지금 나와 함께 한다는 것을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в то, что сейчас Господь пребывает вместе со мной, который имеет всякую власть на небе и на земле. 속게 되면 어떻게 되겠을까요? А что будет, если человек будет обманут? 아, 세상에 나만 혼자구나. Он будет думать, что я один в этом 아무도 мире. 내 주변에 없구나. 이게 이제 속는 겁니다. Он будет обманут так, что рядом со мной никого нету. 속지 않는 자는 어떻게 고백할까요? А как будет исповедовать тот человек, который не будет 시편 обманываться. 23편 1절에 다윗은 이렇게 고백합니다. И именно Псалом Давид исповедовался так, 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 что 없으리로다. Господь пастырь мой, я ни в чем не нуждаюсь. 그는 홀로 지금 도망가는 입장인데 그는 혼자가 아니라는 거예요. Говорится, что он сейчас находится в бегах, но он сказал, что он не один. 하나님이 나와 함께 한다는 거예요. Он сказал, что Бог вместе со мной. 이건 단순히 자신을 위로하려고 하는 겁니까? Разве он сказал так, потому что он хотел себя как-то успокоить? 아닙니다. Это не так. 영적인 세계가 분명하다면 하나님이 우리와 함께하는 것은 당연한 거예요. Если духовный мир конкретен у этого человека, то Бог вместе с ним. 이걸 어떻게 확인할 수 있냐? 믿음으로 확인하는 겁니다. Как мы можем это проверить? Через нашу веру. 그 여러분 우리 꼭 두 번째 알아야 될 게 사단의 전략에 대해서 알아야 돼요. Во-вторых, вы должны обязательно знать о стратегии сатаны. 사단은 세 가지의 전략을 씁니다. Сатана использует 3 стратегии. 첫 번째는 불신자에겐 절대로 복음을 모르게 하는 것이 사단의 전략이에요. Первая стратегия сатаны, он делает так, чтобы неверующий никогда не познал Христа. 이상하게 불신자들은요. 무당의 말도 잘 믿습니다. 점쟁이 말도 잘 들어요. 그런데 하나님의 말씀은 절대 안 믿어요. Как ни странно, неверующие верят хорошо политическим словам, верят шаманам, но они никогда не верят в Божье Слово. 이게 이제 비극인 거예요. И это и есть трагедия. 고린도후서 4장 4절에 이렇게 말씀하고 있습니다. 2 Коринфянам 4:4 говорится так. 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 하여 그리스도 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니 그리스도는 하나님의 형상이니라. Для неверующих, которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. 참 신기한 게요. 허망한 거는 말하지 않아도 따지지도 않고 잘 믿어요. Как ни странно, люди верят в пустые слова. 여러분 사기꾼이 말하는 건요. 따지지도 않고 믿어요. То, что мошенник ему говорит, он даже не узнает, а верит. 그래서 사기꾼이 먹혀 들어가는 거예요 지금. Поэтому мошенники сейчас хорошо зарабатывают. 근데 하나님의 말씀은 택도 안 되는 지시를 가지고 따져요 자꾸. Но они упрекают Божье Слово. 그게 멍청한 거예요. 그게. И это дела безумца. 사단이 사람들의 마음을 혼미하게 한다니까요. Говорится, что сатана ослепляет умы человека. 요한복음 8장 44절 뭐라고 하는지 아십니까? Знаете ли вы, что говорится от Иоанна 8:44? 사단은 거짓의 영이라고 그랬어요. Говорится, что сатана является духом лжи. 참 사람들은요 거짓말은 그렇게 잘 믿고도 참 들린 진리는 안 믿어요. Многие люди верят к лжи, но не верят истинному. 그게 비참한 겁니다. И это и есть трагедия. 돌 깎아놓고 나무 세워놓고 바다나 하늘이나 별이나 달을 놓고서 빌기는 하는데 하나님 앞에 기도하는 건 아니에요. Многие люди молятся камню, земле, дереву, небу, птицам, но они не верят, не молятся к Богу. 인간이 얼마나 멍청하냐면 자기가 만들어 놓고 자기가 거기다 절을 하고 있어요. Насколько человек безумный, что то, что он поставил, в то и верит. 그러니까 거짓에는 그렇게 잘 믿으면서 И поэтому люди так верят к лжи. 하나님의 말씀 앞에는 늘 뭐 이걸 따지고 저걸 따지고 참 그 머리가 어디서 나오는지 이해가 안 돼요. Я не понимаю таких людей, которые именно упрекают, слушая Божие Слово. 이유가 있습니다. 창세기 3장 5절에 사단의 이 메시지에 잡혀버려서 그래요. Есть причина от Деяния 3:5, от Бытия 3:5, говорится, что человек был обманут. 네가 하나님같이 되어 선악을 네가 알아서 할 수 있다. 이 말에 속아버린 거예요. Человек был обманут тем словом сатаны, что ты сможешь стать сам как Бог. 인간이 과연 하나님같이 될 수 있습니까? Разве человек сможет стать как Бог? 이게 가장 큰 착각이에요. Это самое большое заблуждение. 그래서 사단은 우리에게 육신적인 것만 자꾸 보게 만들어요. Поэтому сатана делает так, чтобы мы всегда смотрели на плоское. 왜 불신자들이 영적인 데 관심 없느냐? 육신적인 것만 보기 때문에 그래요. Почему неверующие не интересуются духовным? Потому что они сконцентрированы только на плоском. 사단의 제1 전략은 육적인 것 주고 영적인 것 다 뺏어가 버려요. Первая стратегия сатаны, он дает плоское, но отбирает духовное. 그래서 여기에 매이면
물질에 완전히 잡혀서 영적인 세계를 하나도 알지 못하게 되는 거예요. И получается, человек, если впадает в это, он не будет знать духовное, но будет держаться только за плотское. 돈이 행복의 절대 조건이 아닙니다. Деньги – это не абсолютный суверенитет для счастья. 성공이 행복의 절대 조건이 아니에요. И даже успех – это не абсолютное 근데 ради успеха. 사단은 그것이 절대 가치라고 자꾸 속이는 거예요. Но сатана обманывает так, что как будто это является ценностью. 전 세계 사람들의 거의 99.9%가 그것에 인생을 메고 사는 거예요. 99,9% людей этого мира держатся за это. 결국 비참하게 끝난다는 것도 모르면서 그것으로 가는 거예요. Не зная того, что заключение будет самым худшим, они идут по этому пути. 이것이 가장 불행한 사단의 전략에 먹혀든 사람들의 모습이에요. И это положение тех людей, которые были обмануты первым стратегией сатаны. 두 번째 사단의 전략은 종교와 복음의 가치를 구분 못하게 만드는 거예요. Вторая стратегия сатаны, он делал так, чтобы человек не смог разделить 그 религию 종교와 от 복음을 Евангелия. 구분 못해요. И поэтому человек не может разделить религию и Евангелие. 그 복음도 종교 중에 하나인 줄 알아요. Они думают, что религия это тоже является Евангелием. 여러분 원래 이 종교라는 단어 자체가 불교 용어입니다. Слово религия это вообще, получается, пришло нам от буддистов. 이 종교라는 단어 자체가요. 이게 우리가 쓰는 종교란 단어는 불교 용어예요. 그래서 석가모니가 말한 것을 알아듣기 쉽게 풀었다 이런 뜻이거든요. То, что мы говорим на своем корейском языке, слово религия, это вообще к нам сам термин пришел от буддизма. 복음은 뭘까요? А Евангелие это что? 복음은 릴리전이라고 해요. 그건 뭐냐? 다시 만난 사람들이란 뜻이에요. Евангелие это та встреча людей, которые 그 단어의 встретились. 의미도 달라요. И даже значение этого слова разное. 복음이란 것은 하나님, 사단에게 속아 분리된 인간이 그리스도 안에서 하나님을 다시 만난 사람들이란 뜻이에요. Евангелие это обозначает то, что собрались именно те люди, которые были когда-то отошли от Бога. 그래서 종교의 기준은 인간의 열심에 있습니다. И критерии религии это то, что человек должен усердно что-то делать. 종교는 인간의 노력에 달려 있어요. Религия это то, что человек должен сам делать. 종교는 인간이 하나님을 찾아가는 거예요. Религия это когда человек сам ищет Бога. 그 인간이 나름대로 뭔가 가치 있는 걸 만들어 놓고 거기에 막 몰입하는 게 종교예요. И религия это когда человек сам как-то что-то обустраивает. 그래서 종교에서 가장 강조하는 거 그래서 수행, 고행 이런 얘기를 많이 합니다. И именно от религии нам всегда говорят, что нужно действовать. 그리고 너의 노력, 양심, 규모 이런 얘기 자꾸 하는 거예요. И религии всегда говорится, нужно жить по совести, по правилам, по закону. 복음은 그렇게 얘기하지 않습니다. Но Евангелие нам так не говорит. 우리가 노력한다고 하나님께 도달할 수 없어요. Если мы будем стараться, это не значит, что мы подойдем к Богу. 그래서 복음은 하나님이 우리에게 온 겁니다. Поэтому говорится, что Евангелие Бог пришел к нам. 그래서 그건 은혜인 거예요. И это есть благодать. 종교가 인간의 행위가 기준이라면 복음은 믿음이 기준입니다. Если у религии критерий это действие, а у Евангелия критерий это вера. 종교가 인간이 어떤 궁극적인 목적을 향해 달려가는 거라면 복음은 그 하나님이 인간에게 찾아온 겁니다. Если религия заключена в том, что человек сам идет к какому-то религии, к Богу, но Евангелие у нас пришел к нам. 그래서 이 복음은요 은혜이며 선물인 거예요. И поэтому Евангелие для нас является благодатью и подарком. 바울이 이렇게 얘기합니다. Павел говорит так. 우리가 죄인 되었을 때 Когда мы еще были грешниками, 하나님께서 그의 사랑으로 말미암아 우리를 그 죄에서 우리를 건져낸 게 은혜라는 거예요. говорится, что благодать в том, что Бог через свою любовь доказал нам и вытащил нас от нашего греха. 내가 의인인 척 의인이려고 노력해서 된 게 아니고 나는 노력해도 의인이 될 수 없어요. 하나님의 은혜로 되는 거예요. Я не смогу, даже если я буду стараться стать праведным, когда я становлюсь праведным, только когда Божья благодать на мне. 사단이 이거를 교묘하게 섞어놔 버렸어요. Именно сатана все это перемешал. 그 신앙인들이 제일 많이 하는 착각이 뭐냐? 나 열심히 못해서 그죠. 그 열심히 얼마큼 하면 되는데요. Самое большое заблуждение верующих говорит, может, я как-то не старался где-то, докуда вы хотите еще стараться? 손톱 발톱 다 빠질 때까지 하면 천국 보내준다고 합니까? Разве вам кто-то гарантирует отправство в рай, если вы будете стараться до того, как ваши 한 100일 ногти на 동안 пальцах 그냥 упадут? 굶주려가지고 뼈만 남으면 천국 간다고 나옵니까? Или где-то говорится, что вы пойдете в рай, когда все ваши кости засохнут? 아무리 금식을 1000년을 해도 그거 가지고 천국 가는 게 아니에요. Даже если вы будете всю жизнь сидеть на посту, вы не 근데 попадете в рай. 불교에서는요, 막 수행과 고행, 그래서 나중에 이제 완전히 뼈만 남을 때까지 가면 그거 굉장하다고 하는데 그건 어리석은 거지 굉장한 게 아니에요. И в буддизме говорится так, утверждают, что нужно идти до того, когда вы будете голодать и умрете и пойдете в рай. 에베소서 2장 8절로 9절 이렇게 말씀하고 있습니다. И от Ефесянам 2:8-9 говорится так. 너희는 그 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것은 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 행위에서 난 것이 아니니 이는 누구든지 자랑하지
못하게 하려 함이라. И говорится, что нам далось то, которое было сокрыто от вечности и пришло к нам. 이 사단의 전략에 잡혀버리면요, 신앙인인데 믿음 생활 한다고 하는데 방법은 종교적으로 해버리는 거예요. Если человек будет захвачен стратегиями этой сатаны, то даже сам верующий будет заблуждаться и неправильно делать. 그게 이제 자기도 속이고 남도 속여요. Он будет и себя обманывать, и других обманывать. 규모 있고 성실하고 열심히 하고 착실하고 그러면 본인도 내가 믿음이 좋은 줄 알고 있고 남도 그 사람을 보면서 믿음이 좋은 줄 알아요. 착각입니다. Если я буду жить добрыми делами, буду уступать, жить по совести, сам человек будет сам думать, что он живет хорошо, но это не так. 이사야 64장 6절에 분명히 말하고 있어요. И от Исаия 64:6 нам говорится так. 우리의 의는 더러운 옷 같아서 우리는 다 잎사귀 같이 시들므로 우리의 죄악이 바람같이 우리를 몰아가느니라. И от Исаия в 6 стихе говорится, что множество верблюдов покроет тебя. 인간이 노력으로 만드는 의는 옷 같다는 거예요. 옷이 빨면 깨끗한 좀 다시 더러워지듯이 그거는 잠깐 깨끗하다가 다시 더러워지고 깨끗하다 더러워지고 И говорится, что 영혼이 깨끗해질 수 없는 거예요. от Исаия 64 именно главе написано. 그리고 잎사귀 같이 바로 말아버린다는 거예요. И этот человек, получается, быстро засохнет. 목련나무 잎사귀가 그렇게 푸르더니 지금 다 떨어졌잖아요. И, получается, все листы опали дерева. 인간의 의는 그렇게 하찮다는 거예요. Говорится, что праведность человека истина заключается в этом. 그리스도의 은혜로만 구원을 얻을 수 있는 겁니다. Но мы только через Божью благодать сможем получить спасение. 그래서 믿음이라고 하는 것은 어마어마한 하나님의 구원의 방법이에요. И то, что говорится слово вера, это способ Бога для спасения. 세 번째 사단의 전략이 있습니다. Есть третья стратегия сатаны. 하나님의 우리에게 주신 사명을 놓치게 하는 거예요. Он делает так, чтобы мы упустили то предназначение, которое Бог нам дал. 하나님은 우리를 부르실 때 처음부터요. 우리는 세계복음화라는 언약을 놓고 부른 겁니다. Бог с самого начала нас призвал ради евангелизации всего мира. 아담과 하와를 하나님의 형상대로 창조하고 첫 번째 준 말씀이 뭐냐? 생육하고 번성하라, 충만하고 정복하고 다스리라 이렇게 주셨어요. Когда Бог сотворил Адама и Еву, Он дал такое благословение, как владычествуйте над всем и имейте власть, всякую власть. 아브라함을 부르시면서 준 말씀입니다. 네가 복의 근원이라 노려이라 만민이 복을 받게 할 것이다. И Бог дал также Аврааму такую миссию, что ты станешь источником благословений, и через тебя многие народы получат спасение. 베드로를 부르면서 주신 말씀입니다. 네가 사람 낚는 어부가 될 것이다. И позвал Петра и сказал ему, что ты станешь ловцом человека. 사도행전 1장 8절에서 부활하신 주님이 주신 마지막 말씀이에요. 네가 예루살렘, 유다, 사마리아 땅끝까지 일어나의 복음의 증인이 되게 할 것이다. И Деяния 1:8 сам Иисус дал нам такую миссию, что ты станешь мне свидетелем до края земли, начиная от Самарии, Иерусалима. 하나님은 처음부터 우리에게 세계복음화의 미션을 주고 부른 거예요. Бог с самого начала ради евангелизации всего мира позвал нас. 저와 여러분은 단지 세계 밥 먹기 위해서 이 땅에서 사는 게 아닙니다. И я и мы живем в этом мире не ради того, чтобы в день трижды питаться. 하나님은 우리를 세계복음화를 놓고 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог нас призвал ради евангелизации всего мира. 근데 이걸 누가 가장 싫어할까요? Но кто же это больше всех не любит? 사단입니다. Именно сатана. 그래서 사단은 아무것도 아닌 사소한 것에 우리가 매여서 세월을 낭비하기를 원해요. И поэтому сатана желает так, чтобы мы упускали свои годы и жили попусту. 과거의 상처에 매가지고 가서 빠져나오질 못해요. 맨날 얘기하는 게 옛날 얘기만 하는 게. 그러면 하나님이 주신 미션 생각할 틈이 없어요. Человек говорит только о прошлом, о своих прошлых ранах. У него даже нет времени, чтобы задуматься над Божьим Словом. 이스라엘 백성을 애굽에서 끄집어냈습니다. Когда Иисус вытащил израильский народ из Египта, 그들에게 약속하기를 너희는 가나안 땅에 가서 적과 후리는 땅에 가서 세계 살리는 민족이 되라고 말씀해 주셨어요. Бог дал им такое слово: идите до хананской земли, где течет мед и молоко. 근데 그들은 광야에서 세월을 다 낭비하고 맙니다. Но получается, они упустили все свои годы, пока они шли 왜 по 그랬죠? пустыне. Почему? 상처예요. Из-за ран. 그 애굽의 체질을 벗어나지 못하는 거예요. Потому что они не смогли выйти из сущности Египта. 그러니까 조그만 문제만 오면은 그들은 맨날 하는 얘기가 죽을 것 같다는 거예요. Когда к ним приходили маленькие проблемы, они говорили, что мы умрем. 뭔 사건만이라면 죽을 것 같다는 거예요. Когда происходили какие-то события, они говорили, что мы 그리고 умрем. 자꾸 누구를 원망해요. И они каждый раз кого-то роптали. 이 문제는 너 때문에, 그래서 모세 때문에, 누구 때문에 계속 그러면 세월을 다 낭비해 버리는 И 거예요. они упустили все свои годы, упрекая других людей, как что из-за Моисея, из-за этого человека. 지금 우리는 그렇게 할 시간이 없습니다. Но у нас сейчас нет времени так делать. 그런 서로의 인생에 잡혀서 세월을 낭비할 시간이 У 없다니까요. нас нет такого времени, чтобы мы жили еще в жизни видения. 하나님이 우리에게 준 이 어마어마한 사명을 놓고 가기에도 바쁜데 언제 맨날 옛날 생각하고 거기에 매여 있겠습니까? Мы заняты сейчас ради Божьего дела. Когда мы еще будем думать о прошлом и будем еще торчать там?
제가 동창들 안 만나는 이유가 하나 있어요. Есть одна причина, почему я не встречаюсь со своими школьными друзьями. 그것도 초등학교, 중학교, 고등학교 동창들 안 만납니다. Я не встречаюсь со своими старыми школьными друзьями. 전에 가봤거든요, 초청해서. Потому что ранее я уже был на собрании. 공통점이 하나 있어요. Есть одно, что их объединяет. 맨날 옛날 얘기만 하는 거예요. Они говорят только о старом. 어릴 때 그거 뭐 했다. 아니 그거는요, 딱 한 번만 얘기하면 끝나는 얘기예요. 맨날 그 얘기 또 하고 또 하고. 나중에 질리더라고 내가. 아이고 나는 좀 앞으로 할 일이 많은데 왜 옛날 얘기가 이 밤을 새가면서 얘기해야 되나. 더 이상 안 만나야 되겠다. 그거로 끝. Они по 100 раз говорили о том, что они в детстве, как они куда ходили, что вытворяли. И каждый раз повторять для меня, это как меня докучало, я больше не хожу на такие собрания. 전에는 전화도 안 해도 이제 아예 안 합니다 이제. И теперь я даже не созваниваюсь с ними. 가면 내가 할 얘기가 없어요. Потому что когда я иду на это собрание с ними, я 그럼 не 나는 могу 가서 ничего говорить. 미래 얘기를 합니다. Я говорю о будущем. 선교 현장 이야기하고 앞으로 할 응답들 얘기하고 막 합니다. 이 친구들은 야, 네 나이야 좀 은퇴 준비해야 되는데 지금 뭔 얘기냐 이러고 있으니까 나하고 너무 안 맞는 거예요. Я говорю об ответе, который я получу в будущем, говорю об миссионерстве и проповедовании, делюсь с ними, но они говорят, что мне же нужно готовиться на пенсию, когда я буду делать такие дела. 여러분, 우리는 마지막까지 모세처럼 살다 가야 됩니다. Мы должны до самого конца, как Моисей, прожить эту жизнь. 모세가 과거 얘기하던가요? Моисей разве говорил о прошлом? 하나님께 부름받은 날로부터 모세는 늘 가나안을 바라보고 갑니다. С того дня, когда он был призван самим Богом, он пошел в Ханаан. 어렸을 때 어머니한테 뭐 이렇게 내가 궁궐에서 뭐 뭡니까 그 바구니에 담겨서 간 이야기 이런 얘기 절대 안 합니다. Он никогда не говорил, как он через реку попал в этот дворец, как его воспитывала мама. 뭐 광야에서 내가 뭐 숨어 살았다는 등 이런 헛소리 안 합니다. Он не говорил о прошлом, что вот он в пустыне жил, прятался. 뭐 옛날에 가난했다는 등 못 먹었다는 등 그런 헛소리 안 해요. И он не говорит такие пустые слова, что когда-то в прошлом он жил. 내가 вкусно 지금 не ел. 가야 해서 할 일이 너무 많은데 그거 하기도 바쁜데 언제 그 얘기를 합니까? Он был занят тем, что он должен идти вперед ради того, чтобы выполнить Божье дело. 마지막에 주님이 부름받을 때요 느보산에서요 눈이 맑아가지고 다 보는데도 건강이 완벽한데도 여기까지 내 역할 딱 하면 그냥 바로 천국 갔잖아요. До самого конца, когда на самом горе, получается, Господь его призвал к себе, до конца он стоял на своем. 여러분도 모세만큼 살 겁니다 앞으로. Вы тоже проживете эту жизнь, как Моисей вперед. 하도 약도 좋아져가지고 한 120강에 살 건데요. 어떻게 하면 살 겁니까? И сейчас уже лекарства очень хорошие, вы, наверное, проживете до 120 лет, и важно в том, как вы будете жить. 사단에게 속지 마셔야 돼요. Вы не должны обманываться сатаной. 그리스도 아는 날로부터 나의 인생은 새로운 시작이에요. С того момента, когда я познаю Христа, моя жизнь заново начинается. 그리스도 안에 있는 전 새로운 피조물이라 보라 새 것이 되었노라. Потому что говорится, что внутри Христа вы стали новым творением. 더 이상 옛날 것 가지고 얘기할 필요가 없는 거예요. И теперь не нужно говорить о старом. 옛날 걸 얘기한다는 것은 미래를 포기한 거예요. То, что человек говорит о старом, это говорит о том, что он уже забросил свое будущее. 이것은 사단의 전략에 잡혀버린 거예요. И это человек, который захвачен стратегией сатаны. 요나가 선민 사상에 빠져 있기 때문에 그는 하나님 주신 미션 감당할 관심도 없었어요. И он так как держался за другое, поэтому он не смог держаться за миссию Бога. 오늘 이후로 우리에게는 앞뒤를 향해 달려가는 일만 남아있는 줄 믿습니다. Я верю, что после сегодняшнего у нас предстоит такое дело, чтобы мы шли только вперед. 오늘 로마서 16장에는 사단은 세 가지로 우리를 공격하고 있어요. И сегодня через Ковдорами Писания 16 главе сатана атакует тремя вещами. 어떻게 우리를 속이는지를 알아야 됩니다. И мы должны знать, как сатана нас обманывает. 여기 보니까 17절에 분쟁으로 우리를 속인다 이렇게 В 나와요. 17 стихе здесь говорится, что через разделение и соблазны. 여러분 이 로마서 16장은요 사명자에게 준 메시지거든요. Римлянам 16 главе то местописание, которое дается только предназначенным. 하나님의 귀중한 사명을 감당할 로마 복음할 사람들에게 준 메시지예요. И это дается послание только тем человекам здесь, которые будут выполнять миссию ради евангелизации всего мира. 여러분 분쟁에 빠지지 않기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы не впадали в какие-то разделения и 여기 соблазны. 분명히 말하잖아요. 형제들아 내가 너희를 권하노니 너희가 배운 교훈을 거슬려 분쟁을 일으키거니와 이렇게 나와요. И здесь говорится, умоляю вас, братья, остерегайтесь производящих разделений и соблазны вопреки учению, 배운 교훈은 하나님의 말씀입니다. которому вы научились. Это то, что готово по Божьему 하나님이 Слову. 우리에게 준 언약이에요. И это завет, который Бог нам дал. 이 언약을 거슬려서 분쟁에 빠지지 않기 바랍니다. И говорится, что нам не нужно терять этот завет и впадать в такие соблазны. 속지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 세상은 하나님 모르기 때문에 어쩔 수 없이 사람들은 경쟁하면서 서로 질투하면서 서로 원망하면서 살아가는 겁니다.
거기에 속지 마시기 바랍니다. И у людей этого мира нет выбора, так как находиться, держаться только за мирское, потому что они не знают Бога, и вы, смотря на это, они должны обманываться. 원래 분쟁은요, 수준이 똑같으면 분쟁합니다. Почему происходят конфликты, когда у человека один и тот же критерий? 한쪽이 압도적으로 강하거나 성장하면 분쟁이 일어나지 않습니다. А конфликты не будут происходить, если один человек из двоих будет выше него. 어른이 애하고 멱살 잡고 싸운다. 그건 애가 문제가 아니에요. 그 어른이 애 수준이 돼서 그런 거예요. Если взрослый человек будет ругаться с маленьким ребенком, это потому, что у них одна и та же сущность получается. 의사가 환자하고 멱살 잡고 안 싸웁니다. Получается, врач, он не ругается со своим... 의사 수준이 환자 수준이면 같이 멱살 잡고 싸우겠죠. Потому что если они будут ругаться, у них будет один и тот же уровень. 분쟁하는 게 아닙니다. И это не конфликты. 그걸 완전히 넘어서 버려 수용하고 이해하고 초월해버리면 되는 거예요. И мы должны уметь через это все конфликты проходить и 그러면 принимать. 분쟁하면 사명 감당 못합니다. А если человек будет находиться всегда в конфликте, он не сможет нести за собой ответственность 어떤 миссии. 교사가 학생하고 막 같이 막 시계 풀고 싸운다고 합시다. 그 선생은 이 수준이 끝난 거예요. Например, если так, учитель будет ругаться со своим классным учеником, у нее, значит, такой же уровень. 수준이 그냥 그 학생 수준으로 내려가 버린 거예요, 자기가. Получается, это учитель сам опускается до уровня этого 분쟁하면 안 маленького. 됩니다. Не нужно конфликтовать. 하나님의 자녀이기 때문에 세계복음할 사람이기 때문에 이해하고 수용하고 초월하면 됩니다. И так как этот человек является Божьим чадом, мы должны понимать и уступать. 우리가 누구를 보면 아니면 바울을 보면 다윗을 보면 압니다. И смотря на Давида, мы сможем посмотреть. 다윗 왕이 사울을 분쟁하지 않았어요. Получается, Давид, он не ругался с царем Саулом. 그래도 사울은 계속 나쁜 짓 하는 그건 하나님이 알아서 정리합니다. Все равно царь Саул делал злые дела, но Бог сам все решил. 요셉이 형들하고 분쟁하지 않아요. И Иосиф, он не ругался со своими братьями. 자기는 할 일이 너무 많은데 언제 그러면 세월을 낭비하겠습니까? У него еще предстоит много дел. Когда же он еще будет терять свое время? 두 번째 18절에 나옵니다. 2-18 стих. 이 같은 자들은 우리 주 그리스도를 섬기지 아니하고 다만 자기들의 배만 섬기나니 이렇게 나와. 이 배는 이 배를 말하는 겁니다. 이 먹는 배. Говорится, ибо такие люди служат не Господу нашему Иисусу Христу, а своему чреву. Это говорится о нашем животе. 자신의 위만 챙긴다 이거예요. Говорится, человек, который заботится только о себе. 이건 육신적인 이익만 추구하는 자라는 뜻입니다. И это человек, который только держится за плотское. 사단은 자꾸 의식주에만 집착하게 만들어요. А сатана делает так, чтобы человек всегда держался за материальное плотское. 그래서 뭘 마실까, 입을까, 먹을까. 그게 다 불신자의 기도라고 그랬잖아요. И молитва неверующего, когда он молится, что пить, во что одеться. 우린 거기서 빠져나와야 돼요. И мы должны выйти из этого. 그의 나라와 의를 구하라. Мы должны просить Божьего Царства. 이게 하나님이 우리에게 준 최고의 И 미션입니다. это наилучшая миссия, которую Бог нам дал. 그래서 디모데후서 4장 3절로 4절 이렇게 말씀하고 있어요. И даже 2 Тимофея нам говорится так. 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워서 자기의 사욕을 따르고 스승을 많이 두고 또 그 귀를 진리에 돌이켜 허탄한 이야기를 따르는구나 이렇게 나와요. Ибо будет время, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху. 그러니까 하나님의 말씀에는 귀가 어둡고 세상 사람 말에는 너무나 잘 듣고 있다. 그러면 이렇게 착각하게 된다는 거예요. Если человек будет не слушаться Божьего Слова, а будет слушать то, что говорит этот мир, то он будет заблуждаться таким образом. 사욕을 따르면서 스승을 많이 두었다 이 말이 뭐예요? 이 사람 말도 다 맞는 것 같고 저 사람 말도 다 맞는 것 같고 스승이 너무 많아. А что будут избирать по своим прихотям учителей? Это то, что они будут выбирать того, кого они хотят слушать. 우리 랩런트들은요 정말 조심해야 돼요. И наши ремнанты, вы должны быть осторожны. 사람들이 하는 말이 다 맞아 보여요. Потому что вы думаете, что все, что говорят люди, они 근데 правы. 잘 들어보면 그 전부 다 나한테 육신적으로 뭔가 이익을 준다고. 근데 사기꾼일수록 그런 말 많이 합니다. 너한테만 뭐 돈 많이 벌게 해주게. 조심해야 돼요. Они слушают так, как будто это даст им какую-то пользу, но вы должны быть осторожны. 여러분 그거 아십니까? 상식적인 수준 이상의 이익을 많이 준다는 건 거의 100% 사기꾼이라고. В основном мошенник обманывает тот человек, который обманывает так, что даже не можем задуматься об этом. 사기꾼한테 안 빠지려면요 보편적으로 보면 됩니다. А если мы не хотим обманываться мошенниками, обманщиками, мы 아니 должны 남들은 0.2% иметь... 주나 너는 20% 줄게 그럼 그 100% 사기꾼이에요. 그거. Мошенник тот, если будет гарантировать нам какое-то 100%. 육신의 이익을 자꾸 도모하게끔 만들면 하나님의 영광을
볼 수도 없고 갈 수도 없어요. И человек, если будет держаться только смотреть на плотское, он не сможет увидеть Божью славу. 그래서 우리는 세상의 잡다한 소리를 끊을 수 있어야 돼요. И поэтому мы должны уметь не слушать. 세상 слава 소리 мира. 듣다 보면요, 영적인 것 점점 어두워집니다. Если мы будем слушаться славам этого мира, то духовно мы будем отдаляться. 하나님의 말씀 붙잡고 가기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господа желаю благословлять, чтобы вы ухватились за Божье Слово и смогли идти. 19절에는요, 사명에 순종하지 못하게 한다는 거예요. И в 19 стихе говорится так, что 여기 보니까 너희의 순종함이 모든 사람에게 들리는지라 그러므로 내가 너희로 말미암아 기뻐하노라. 이 말은 뭐예요? 순종하는 사람이 있지만 순종하지 못하는 사람들도 너무 많다는 здесь 거예요. говорится, что ваша покорность в вере всем известна, посему я радуюсь за вас. А что, о чем это говорится? Что есть человек, который не покоряется. 다행히도 로마서 16장의 사람들은 사도 바울의 말씀에 순종한 사람들이에요. Но люди, которые говорят со временем 16 главе, все те люди, которые были покорны апостолу Павлу. 그래서 바울이 이들만 생각하면 기쁘다는 거예요. И апостол Павел говорит, как я думаю о них, я рад. 그 얘기는 무슨 얘기입니까? 아, 순종하지 않는 사람들이 너무 많다는 거예요. 지금. Говорится, что очень много людей, которые покорны в вере. 여러분, 우리가 사도 바울의 이 말씀처럼 정말 하나님의 말씀과 하나님 주신 미션에 순종할 수 있기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господа желаю благословить, чтобы вы, как эти люди Римлян 16 главы, смогли быть покорны Божьему Слову. 사울 왕도 원래는 처음엔 하나님을 잘 믿었던 사람이에요. Царь Саул тоже вначале верил хорошо в Бога. 근데 그가 어느 날 무너졌습니까? Но когда он разрушился, 그 무너진 그 전환점이 뭐냐면 순종하지 않는 날로부터 그랬어요. в тот день, когда он был непокорен уже, 사울 왕은 자기의 생각과 자기 주장에서 벗어나지 못했어요. царь Саул, он не смог бросить свои мысли и свои критерии. 그래서 사울 왕이 최종적으로 무너지는 지점은 바로 순종을 거부했을 때입니다. В конце концов, царь Саул абсолютно разрушился, когда отверг то, что он должен был покоряться. 그때 하나님이 그 사울 왕한테 준 메시지예요. И тогда Бог дал царю Саулу такое слово. 사무엘상 15장 22절에 보면 사무엘의 입을 통해 한 말이 있어요. И третья книга Царств, через Самуила он передал ему такое слово, 순종이 제사보다 낫느니라. что покорность наилучше, чем жертвоприношение. 나는 나한테 순종도 안 하면서 막 제사하고 뭐하고 막 예배 드리면 된다고 생각하지만 아니야. 순종이 더 중요해. 이렇게 말씀했어요. Бог сказал ему, что ты думаешь, что покорность заключается в том, то, что ты много жертв приносишь, но это не так. 여러분, 하나님은 우리에게 지금 중요한 미션을 주고 있어요. И Бог сейчас нам дает важную миссию. 시대 재앙 막는 일에 우리가 나아가기를 원합니다. Бог желает, чтобы мы шли вперед и делали такие дела, когда мы будем останавливать бедствия. 지금 렘넌트들은요, 돈 벌 때가 아니에요. И сейчас ремнанты — это не ваш возраст, когда вы должны зарабатывать. 미래를 놓고 준비할 때예요. Сейчас время, когда вы ради будущего должны 하나님 подготовиться. 말씀 붙잡고 준비할 때입니다. Сейчас время, когда ухватишься за Божье Слово, вы должны 그 중에 подготовиться. 가장 중요한 준비가 나를 지키는 준비예요. Самое лучшее подготовление из всего — я сам должен 나를 себя 지키지 сохранить. 못하면 그것이 모든 게 다 헛된 게 돼버려요. Если я сам себя не умею сохранить, то все остальное — это пустое. 자, 그래서 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 마지막에 19장에 주님은 우리에게 이렇게 말씀하고 И 있어요. в конце, в 19 стихе, Господь нам говорит так. 선한 데 지혜롭고 악한 데 미련하기를 원하노라. Бог желает, чтобы мы были подальше от зла и были мудры на добро. 선과 악이 기준이 뭘까요? А в чем разница добра и зла? 여러분, 선악과 기억나시죠? Вы же знаете дерево добра и зла. 하나님이 에덴 동산에 선악과를 만들어 놓고 이것을 먹지 말아라 이렇게 했어요. И Бог в Эдемском саду поставил посередине дерева добра и зла и сказал человеку не есть этот плод. 간단합니다. 먹지 않는 게 선이고 먹는 게 악인 거죠. Очень легко нам познать, что добро — это когда человек не ест, зло — это когда он съел. 먹지 않는 것은 무슨 뜻입니까? А что такое не съедает плод? 하나님의 말씀대로 있는 것이 선인 거예요. Добро — это когда человек по Божьему Слову. 하나님 말씀을 거역하는 것, 그래서 하나님 떠나는 것이 악이라는 거예요. А зло, когда человек отошел от Бога, и он не хочет признавать Божье. 우리는 늘 하나님과 어떻게 하면 함께 할까를 선택하라는 거예요. Каждый раз нам дается выбор, что 어떻게 하면 будем ли 하나님의 мы с 말씀대로 Богом. 살까를 선택하라는 거예요. Господь нам говорит, выбирайте, будете ли вы жить по Божьему Слову. 이것이야말로 가장 지혜로운 것이라는 거예요. И это и есть самое 그런데 мудрое. 악한 데는 미련하라는 거예요. Поэтому говорится, держитесь от зла подальше. 영적이지 않은 거, 하나님과 분리되는 거, 영적이지 않은 거에 대해서는 우리는 관심도 갖지 말라는 거예요. Говорится, что то, что не духовное, нам не нужно интересоваться и держаться за это. 그래야 어떻게 된다고요? И как будет? 20절에 이렇게 얘기합니다. В 20 стихе. 그때 사단이 속히 너의 발 아래 굴복하느니라. Бог же мира сокрушит сатану под ногами вашими вскоре. 저는 오늘 사랑하는 성도님들이
하나님과 어떻게 하면 함께할까 이거를 선택하는 지혜가 있기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь желает, чтобы была такая мудрость выбирать, как мы должны быть вместе с Богом. 금년도에 우리에게 준 중요한 말씀이 있어요. Есть важное послание, которое нам Бог дал в этом году. 그리스도라는 절대 가능의 그 힘으로 절대 불가능에 도전하라. 그렇게 써요. Имея абсолютную силу во Христе, нам нужно бросать вызов к абсолютно невозможному. 재앙 막는 무한세계의 힘인 보좌의 축복으로 우리가 이 재앙 막는 일에 도전하라고 말씀 주셨습니다. Господь нам дал слово, что мы должны бросать вызов к абсолютно невозможному, имея силы небесного престола. 여러분 한번 눈을 뜨고 멀리 보세요. Откройте свои глаза и посмотрите далеко. 전 세계가 지금 어떤 상황인가? В каком сейчас ситуации находится весь этот мир? 이때 주님은 우리에게 무엇을 기대하고 말씀을 주셨나? И в это время, что Бог нам дал и что ожидает от нас? 우리는 우리 자신의 힘으로는 불가능해 보입니다. Нашими силами будет казаться невозможным. 근데 하나님의 능력은 절대 가능이거든요. Но потому что Божья сила абсолютно возможная. 특히 복음의 능력은 절대 가능입니다. В особенности абсолютно сила внутри 그걸 Евангелия. 붙잡고 여러분 지금부터 믿음의 선택과 기도 속으로 들어가길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, ухватившись за это слово, вошли и бросили вызов к молитве. 우리는 세계를 살리고 현장을 살리고 미래를 살리는 세 가지 뜰 있는 교회를 마음에 담고 있습니다. И мы сейчас молимся за строительство нового храма, где будет 3 двора. 이방인의 뜰, 기도의 뜰, 아이들의 뜰은 우리가 반드시 응답받아야 할 내용이에요. И это содержание, которое мы обязательно должны получить ответ церкви храма, где будет двор иностранцев, двор для детей, двор для исцеления. 이것도 우리 수준으로는 절대 불가능해 보이죠. Конечно, нашими критериями это абсолютно невозможно. 그러나 하나님은 절대 가능이라고 말씀하고 있어요. Но Бог говорит, что это абсолютно возможное. 이걸 우리가 믿음으로 선택하고 기도하는 겁니다. Мы должны это через веру выбрать и молиться. 자, 우리 한번 옆 사람이 함께 나눕시다. И давайте поздороваемся друг с другом. 절대 불가능을 절대 가능으로 바꿉시다. Давайте абсолютно невозможное поменяем на абсолютно возможное. 하나님의 무한한 힘으로 재앙 막는 일에 도전합시다. Давайте бросим вызов, имея Божию бесконечную силу. 세 가지 뜰을 세워 시대 재앙을 막읍시다. Давайте остановим бедствие, построим храм, где будет 3 двора. 오늘 이 축복이 여러분의 언약이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы это благословение сегодня было с вами. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통하여 사단을 굴복하는 이 비밀을 가지고 승리자의 삶을 살게 하여 주옵소서. И, Господь, дай нам сегодня прожить ту жизнь истинного человека, который одержит успех. 선한데 지혜롭고 악한데 미련하여 사단을 속히 굴복시킬 수 있는 지혜를 허락하여 주옵소서. И, Господь, дай нам такую мудрость, чтобы мы держались от зла подальше, были ближе к добру. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молите мне Иисуса Христа. 아멘. Аминь.